Киберкобра на связи. Если ты, молодой поц, хочешь получать деньги из CPA-сетей, но не знаешь, где взять трафик, тогда кликай по ссылке в описании. Киберкобра научит тебя выжимать трафик из Инстаграма и сливать на CPA-сети, и ты станешь богат, мой друг. Меньше, да, по-моему? Я вот чихаю, и хрен с ним. Чихаю и чихаю. Блин, сейчас опять чихну. Наташку пока покажу. Сейчас чихну. Не чихай, пожалуйста. Я не чихаю. Чихай в форточку. Всем привет! Катя, это ты что ли? Или мне... Кать, ты где? Катюха! Катя! Катюх, поехали Ты где? Ты где? Поехали с нами в Лукин! Катюш, мы Кать, в в Лукин мы едем! Лукин, Ром, съедем! корпоратив. Как корпоратив? Короче, уезжай нахер! Поехали с нами! Я еду к Куда? Значит, ты двух девочек променяла на одного мальчика? Мы две девочки! Ну-ка, быстренько езжай к нам! Катюх, ты Катя, чё? у нас Лукин Румс, ты чё? Катюша, ну ты чё? Ты вообще-то говорил, Ой, к девочке поедешь. Сейчас она едет к мальчику, моей девчонке. Все надо сказать. Катюш! Давай, раз, Ой, все! Она трахается. Можно не читать. Я же не виноват, люди такое пишет. Ахахахаха, Катюш. Кать, Чё? Давай сначала к нам, дела? потом к мальчику Сначала поедешь. к нам, потом к мальчику, да. Все, надо ей звонить. Да, сейчас